жила-была Анжела. Это овца. И она паслась в лугу. Вот она вот так вот в траве паслась вот. Она очень любит разную травку вот. Это вот баран. Его зовут Максим. Он тоже любит травку кушать вот. Когда они встретились вместе, они полюбили друг друга. У них стала идеальная любовь, они друг друга любят. Желаю всем быть такими счастливыми, как они. И веселым. Ну и ходить, конечно, отдыхать куда-нибудь тоже желаю. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Я решил не все снимать, а решил фотографиями добавить, потому что думаю, так будет красивее.